Так жить безумно, дико, страшно, осознавая, есть предел. Себя бросать из дней вчерашних в иное завтра и междел. Не находить одной минуты, чтобы застыв, как истукан. Задуматься над сутью, кто ты, где был, чем жил, в итоге стал. И вспомнив близких, непрохожих, что цедит с чаем дикий мед, понять одно, один и тот же, у ваших судеб переплет.